20-й Ильяс, 10614. ВАЗ-624 на 11 трамвае.
79 на 20-м. Два 10 758. Десять 579 802. Остановка вторая Владимирская улица. Следующая остановка третья Владимирская улица. Уважаемые пассажиры, за бесплатный проезд не оплачен. Остановка третья Владимирская улица. Следующая остановка
704 на 20. Московский технический научный центр. Уважаемые пассажиры, Триста 36 мотоцикл без бот номера. остановка Московский технический научный центр. Следующая остановка – Дом ветеранов СТЭК. По требованию уважаемых пассажиров, вы держите право, держитесь за помощь. Напоминаю вам, что необходимо заранее подготовить нажатие. Следующая остановка – Жилет. Дом
Уважаемые пассажиры, автобус